Нет, это будет положительный квадратик. Потому что когда х квадрат, то плюс минус. Ну, число, то Ну, ничего страшного. Скажи, смотри, 415-й, посмотри. Скажи 6-й. Она будет квадратическая? Нет. Yeah. Будет. 6 416-й. 615-й. 416. Там же нет игры под квадрат. Mm -hmm. Смотрите, там mm -hmm. все смотрят на 400. Да, шестая. Uh -huh. uh, все уравнение нужно домножить на y. Получается 5y в квадрат плюс, у uh, y сокращается, плюс 2 и минус 4y равно 0. 8. Это 9. полная квадратическая уравнение. Напиши на это Да. Это у всех есть, да? Получается полное квадратическое уравнение. Просто коэффициент, получается, c и b поменяли местами, и все. Умно. Да, нет? А почему там на y квадрат, если мы сократили y? Мы давно Мы на y. не сократили. Хорошо, но потому что мы y2 подвели на y сократили. Смотри. 2 y может на y. Извините. Я не знаю, А, это тоже. Все? Все понятно? Не, ну может кому-то ж не понятно, можно еще ви тільки що провели урок, Назвіть, звіті якому классі, як назывався ваш урок. Ми проводили урок в восьмому класі Аудио. Так и как вы оценили проведенный проведенное ну, В принципе, все Так, не песто на ныдолье проведено. Ну то, что было очень шумно, все разговаривали и было трудно составить Некоторые нормально работали, а некоторые просто ничего не делали. Доброе. поставьте оценку. Ну, да. Я вряд ли могу себя оценить. Это лучше оценить ученики, которые были на уроке. Я же скажу, не бы, я не видел со за... Проще простого. Оставлять изображение, которое остается стандартно, менять размер, можно вставлять свои изображения, скопировать. И... Оставляйте изображение, менять размер, можно саму рамку и в тексте изображения, менять а талантом не да. как его расширить там по дверям? можно? Да. Да. через блокнот да. просто попробовать да. вот, да. да. вот это надо да. вот это тоже но если ты не будешь попробовать как бы это проще оставить и потом уже там сами идеи ладно, а я, я возьму дальше в дальнейшем

Ну, урок був проведений не, не так добре, як хотілося було. Так, а чому? Які недоліки ви побачили? Ну, я, е, ну, я знайомив 9 клас з курсовою роботою, а не, ну, мені не повідомили, я не знав, що вони не проходили е, ще з вони не робили силки. Ну, це таке технічне. І оці... Поставте собі оцінку за проведений урок. Ну. 12-ти бальних система? Послати за 12 бальвів. 6. Дякую. Урок назвіть ласка. Це був урок реалізації в самому класі. Сьомий клас. Дайте, будь ласка, всім посоли. <голосить> <голосить> тому що дисципліни взагалі не, не було ніякої. Але взагалі не батьки, нормально треба Які ваші враження, які у вас недоліки або ваші досягнення? виявили? У мене такі враження, що вчителям бути дуже складно. Я не заздрив вчителям зовсім. Це так життя. І досягнення, насамперед, до до якісь до таких було. Ваші побажання наступними. Наступним вчителям нашим учням стажерам. Я бажаю всі що... очі. понимали, что они как-то плохо влияют на организм, вот, и запрещали. Кетамин изначально тоже был медицинским препаратом, и сейчас в некоторых странах его тоже очень редко выписывают. Ну, допустим, те же таблетки, да, если мы их долго принимаем, то потом мы Вообще а даже самое обычное, мы от них не можем оказаться, что она. Там... Ну вот сравнение. Uh -huh. Значит, вот LSD и iPhone. Значит, смотри, MMS. Тут и тут отсутствует. Там запись видео тоже. Вот тут зато вот, в LSD есть видеоразговоры, и uh в -huh. айфоне есть. Это был камень iPhone. Это игра из этого взял дисплей. Я из этого взял, да просто был камень iPhone. Це Ви провели перше в житті зв'язок, яке проводили вже і другий друзі. Герої, ветерани нашого Так, І скажіть, будь ласка, дайте вашому уроку. Це було добре, ми зробили сейчас. Зрозуміло, які ваші враження від цього

Я позвал все сейчас живой. Алекс, Алекс, Бонц, Бонки, Бонки, Раз, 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 молодец Раз, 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 Раз,

Добрый, дякую. Даже... А Это очень страшно. Которую я вчера сделал. Она называется биология. То, что мы выучили по биологии за пояс биологии за тай года, то есть по ботанике, зоологии и половины биологии, которая мы прошли за эти три года. И самым показать, как я вижу неэффективность курса биологии. Неэффективно? Да, неэффективно. Ну, в формате, который сейчас используется. То есть сейчас вы видите обычного дома Возможно, узнаете себя. Сейчас узнаете лучше. Каждый год мы что-то учим. Ну, это пытается запихнуть в голову. Я это изобразил форме Дядь. Именно Дядь. здорово. Дядь! Мы разные последствия. Но как видите, у вас это сильно не задерживается. И после очевидная каникул выходит. Полосі з голови. Я думаю, ви все з цим. У нас сьогодні продовжиться день самоуправління і у нас Олександр Фоменко провів перший в своєму житті урок. В якому класі, який предмет ви сьогодні викладали? Я перевів біологію в своїм рейдом на 9 класі. І як ваше враження, як ви можете оцінити свій урок? Я вважаю, що він пройшов досить вдало. в матеріалі. Вони, що, ну, що найцікавіше було, якщо не вийшло, що ви планували? Ну, навіть, е, я вважаю, що вийшло все, що я планував. Е, а вийшло те, що вони змогли все ж таки е, утворити команди і працювати. І вони були в цьому зацікавлені. Це дуже важливо. Ну, цей успіх можете записати собі в актив. Дякуємо вам, до нових зустрічей. до побачення.